Да еще нам и не до танцев. Ушла наша страна почти что. Осталась последняя возможность, последние выборы. И если вы так, дорогие россияне, будете реагировать на эти выборы и не встанете, и не согласившись с своей совестью, не пойдете, с утра до ночи не будете стоять, чтобы ваш народ не потерял страну, ваши дети жили в свободной стране, то мы потеряем все вместе все. Все вместе на выборы. Всем миром, бабушками, дедушками, коммунистами, не коммунистами. Все выходим на выборы. Отстаиваем свою страну. Отстаиваем свободу своих детей. Отстаиваем свою свободу. Дорогие мои россияне, я вам говорила и говорю. Я всегда буду говорить только от своего имени. А каждый из вас, делайте, пожалуйста, говорить можно днем и ночью. Но я вам скажу только одно. Так жить больше нельзя. Как мы живем, это скотский образ жизни. Нам так жить больше нельзя. Сегодня, когда коммунисты выходят, есть возможность прийти, увидеть людей, сказать слово, сказать, как говорится, своему правительству свое недовольствие. Вы сегодня не воспользовались этой возможностью. Что вы добиваетесь? Что вы хотите? Уже сегодня у многих холодильники пустые. Уже сегодня никто не может пользоваться медицинской помощью. Не далее, как позавчера, я имела смелость вызвать скорую для того, чтобы оказали мне помощь. И я наглядно на своей шкуре, как всегда, увидела, что такое сегодняшнее медицинское обслуживание. Это человек без врачебной, без диплома врача, фельдшер, приходит, не делает мне... Я звала скорую в связи с моим сердечным приступом, высоким давлением и так далее. Человек пришел, не хочет мерить мне давление. Человек не хочет мне сделать кардиограмму. Человек не хочет мне измерить сахар. Он мне говорит, вон, говорит, палочки продают в аптеке. Иди и купи.